Доброго всем времени суток, добро пожаловать на канал Таро Гадание Инфо. Благодарю вас за то, что вы со мной, за вашу поддержку, за ваши лайки, подписки. Огромная благодарность вам за ваши комментарии. Спасибо. Тема сегодняшнего расклада, новая тема, звучит так. Лучшая версия тебя. Сегодня мы узнаем, что нужно сделать в первую очередь, чтобы увидеть себя яснее. Над чем стоит поработать. Мой потенциал роста. Препятствия на моем пути и что поможет их преодолеть. Для начала, девочки, делаю вашу сигнификацию. Если резонирует, вы себя узнаете, есть смысл смотреть до конца. Один вариант. Итак, какая девочка пришла на расклад? Какая вы? Любящая. Для вас любить равно дышать. Карта эволюция. Сейчас, какая вы? Какая девочка пришла? Прям как в мелодрамах, да? В хороших мелодрамах. Печальный опыт заставил вас, может быть, более тщательно присматриваться к партнерам, ну, на будущее, да, но это все равно вас не заставляет меньше радоваться жизни или искать причин меньше для радости. Тут как будто бы кто-то говорит, вопреки всему, чтобы не было, какие бы испытания не были на моем пути, я буду радоваться тут, как птица наполненная, птица, в смысле райская птица, буду счастливой, яркой, самодостаточной. Тут женщина, которая вызывает восхищение у многих. Врагу не сдается наш гордый варяг, да? Так, первая карта. Сердце. Открытое сердце. Это желание и умение любить. Для вас норма строить отношения в открытую, в чистую, то есть поменьше манипуляций, поменьше многоходовочек. Так, запрос на любовь есть. Карта эволюции. Я бы хотела сказать, что у вас тут даже какая-то любовь, знаете, как-то, скорее всего, любовь переходит на какой-то новый уровень. Как бы странно это ни звучало, эволюция. Эволюция этой любви. У кого-то карта одиночества, тут не даже тут эта карта женщина устала, может быть, от эта карта невозможности с кем-то построения отношений, может быть, устала от попыток, да, если были кого-то влюблены, если надеялись там с кем-то выстроить отношения длительное время, попытки были с вашей стороны, эти шансы, может быть, старались давать, брать. Знаете, как кто-то прям цеплялся до последнего. Ну, я понимаю, если любишь, то максимум приложишь усилий для того, чтобы быть с любимым человеком. Но судя по вот этим картам, тут последняя уже вот эта вот предпоследняя эта карта говорит о том, что где-то вы уже напоготове с этим как мечом, как держите удар, да, пытаетесь уже где-то, может быть, соломки подстелить, где-то стараетесь уже наперед просчитать, да, поступки какого-то человека. Тут уже вы не наивная. То есть когда-то вы были наивной, но вот какой-то период вашей жизни такой был, где, может быть, настолько болезненно вы поплатили за эту наивность. Вот тут как-то так может проиграться. И эволюция это в плане, может быть, даже прозвучит так, что вам надоело даже эту любовь безвозмездно отдавать, наполнять кого-то. Как будто бы вы для себя, может быть, осознали, что лучше эту энергию вы направите на себя. И карта эволюция это улучшение, может быть, собственного состояния. Тут у меня так идет. У кого-то параллельно с этим всем, может быть, как выход из каких-то, ну не буду говорить депрессия, но тяжелое состояние тут было. Где-то разочарование в любовной сфере, где-то
красивая вот эта женщина в этой карте, смотрите, но она измождена, уставшая. Может быть, элементарно режим сна не соблюдается, элементарно как сама себя загнала. Может, ментально себя накручиваете, может, физически, правда, тяжело. Так вот, вот этот какой-то этап вашей жизни, я не говорю, что он тут прекращается, нет, тут как будто бы вы ищете какие-то способы выйти из этого состояния. По карте эволюция у кого-то это косметологические процедуры, может быть спорт, у кого-то элементарная гигиена, я имею в виду поменьше токсичных людей в окружении, да, проредили ряды вот этих всяких доброжелателей, назовем их так. То есть где-то вы понимаете, что если не, вы сами не возьмете в руки вот эту ситуацию, контроль над этой ситуацией, то оно и дальше может будет как-то идти совсем не так и не в ту сторону, в которую вы бы хотели. По вот этой карте, это же, повторюсь, карта музы, яркой, вдохновляющей, харизматичной. Тут, может быть, вы говорите, я ж такая и есть. Как я позволила себе, вот, допустим, долго пребывать в каком-то состоянии. Тут созависимые отношения. Или же, ну, какое-то как истощение. Вот тут вот такое. Вот. Вы говорите, нет, хватит. Все сейчас нужно менять. Во благо себя любимой. Вот тут мне так идет. Подпишись на канал и поставь лайк. Давайте быстренько теперь посмотрим. Так, тема расклада у нас лучшая версия тебя. Что нужно сделать в первую очередь, чтобы увидеть себя яснее? Над чем стоит поработать? Мой потенциал роста. Препятствия на моем пути. Что поможет их преодолеть? Так. Что нужно сделать в первую очередь, чтобы увидеть себя яснее? Над чем стоит поработать? Мой потенциал роста. Препятствия на моем пути. Что поможет их преодолеть? Что нужно сделать в первую очередь, чтобы увидеть себя яснее? Над чем стоит поработать? Мой потенциал роста. Препятствия на моем пути. И что поможет преодолеть эти препятствия? Девочки, это, конечно же, больше индивидуальный расклад. Но, может быть, вы же у меня мудрые, девочки, услышите то, что вам нужно именно в этот момент. Из общего расклада. Подсказку какую-то, которая вам, может быть, будет необходима и вовремя как раз вам ее дадут, эту подсказку. Итак, что нужно сделать в первую очередь, чтобы увидеть себя яснее? Над чем стоит поработать? Мой потенциал роста, препятствия на моем пути и что поможет их преодолеть. Начинаем. Что нужно сделать в первую очередь, чтобы увидеть себя яснее? Так, муза. Что нужно сделать, чтобы увидеть себя яснее? Дом. Токсичный ключ. Фу-фу-фу.
Девочки, так интересно, вот вопрос, что нужно сделать в первую очередь, чтобы увидеть себя яснее. Тут карта, белая карта, как будто бы все, больше мы тебе ничего не хотим сказать. Токсичный яд и ключ. Ключ к пониманию того, что разрушает твою жизнь. Смотрите, карты говорят, нужно сделать в первую очередь, чтобы увидеть себя яснее. Где-то отказаться от самобичевания. Если вы что-либо не успеваете, да, в своей жизни, ну, планочку подняли повыше, да, тут об этом говорит, вот у меня карта мосты, то есть это планы какие-то, не один план, то есть вы можете заниматься там параллельно несколько проектов, и при этом, может быть, где-то, ну это логично, девочки, проседать, если можно сказать, какие-то проблемы быть в какой-то другой сфере, то есть углубились в бизнес, и, к сожалению, допустим, проблемы могут быть дома, с домочадцами, да, или же наоборот, максимально может стараться в доме, там, с близкими наладить обстановку, в общем, какую-то атмосферу наладить, выстроить какие-то доверительные отношения, максимум энергии, и тут может проседать наоборот какая-то другая сфера. Но тут почему-то мне больше показано, девочки, как будто бы вы хотите реализовать свой потенциал, раскрыть полностью, может использовать ваши качества, которыми вас наделили высшие силы, папа с мамой, да, вот это вот как будто бы ваши истинные таланты, способности, вот навыки, вот это все вы хотите реализовать. При этом так интересно по морали. Вы хотите это как-то воплотить, реализовать, вот эти вот мостики. Мне об этом говорят. Не токсично, не ядовито. Вы не хотите никого тут распихивать этими локтями. Как будто бы, ну, опять-таки, максимально как-то гармонично вы хотели бы раскрыть свой этот потенциал, реализоваться. О чем это? Что нужно сделать в первую очередь, чтобы увидеть себя яснее? Где-то осознать, что идеально не получается, не бывает тогда, что там 100% ты реализован в бизнесе, 100% у тебя с близкими, с домашними все замечательно. К сожалению, повторюсь, что-то может, ну, скажем, где-то мы можем что-то компенсировать, где-то мы можем стараться. Тут как будто бы нужно принять это даже. Что стараться то нужно, но не нужно драматизировать. Вот. И поменьше самобичевания. Именно вот если вот с домашними, с близкими тут какие-то конфликты начались, тут вот вас просто характеризуют. Вот видите, как этот, как это называется, гвоздодер, нет, ну, в общем, какой-то молоточек, да, забивает сам себя эти гвозди. То есть ничем хорошим это не закончится. Так, в первую очередь, чтобы увидеть себя яснее, перестать себя накручивать, перестать к себе там какие-то требования уже завышенные предъявлять. Так, токсично, ключ. Царевна, змея, дом. Ну, с другой стороны, принять как должное то, что, допустим, если вы хотите по карте вот этой мостик, тут какие-то планы, очень много каких-то планов, это даже не сколько мечты, это конкретно какие-то ваши шаги. Тут как будто бы самой себе сказать, что вы имеете право на это все и имеете право это все реализовать, не просто мечтать, а действительно реализовать. У кого-то по этой карте это царевна. Это характеристика вообще женщины, которая может в социуме так и надо считываться. Женщина, которая где-то жертвит типа, да, родными, близкими, может там как-то себя так вести, знаете, где-то даже в ущерб типа семье, если можно так сказать. Женщина, которая может тратить деньги, семейный бюджет выше типа оговоренного или выше какого-то вот там, расходовать какой-то, превышать лимит какой-то, допустим. Но если приведу пример, да, допустим, вы привыкли, вы можете
потратить там 100 монет каких-то, да, общий бюджет там, не знаю, 1000 монет, да, а вы можете на себя конкретно потратить каждый месяц 100 монет, то тут такой подтекст, как будто бы вам говорят, в один момент вы можете захотеть потратить на себя там, ну уж 300 условных этих, да, единиц, там, не знаю, у каждого свои, своя валюта, свои измерения, то тут говорят, это все норма, это ты можешь это позволить себе. Тут почему-то тут говорят посмотреть, сделать в первую очередь, чтобы увидеть себя яснее. Тут даже до конца осознать, чего вы хотите. Тут вот как будто бы вот планы, эти мечты, причем это какие-то ваши планы, мечты, они не особо связаны с домом, семьей. У вас, кстати, могут с домочадцами быть на эту тему какие-то трения, выяснение отношений. Карта змея, кто-то вас может даже с ваших домочадцев в открытую или не в открытую, как будто бы даже где-то то ли манипуляция, то ли укор даже какой-то может быть, какие-то как претензии вам, что, ну, а не слишком ли ты многого хочешь, тут как бы не слишком ли ты много себе внимания уделяешь, тут вот какую-то такую вот, ну, другими словами, что нужно сделать в первую очередь, чтобы увидеть себя яснее, где-то взять паузу, даже если у вас какие-то там ссоры, выяснение отношений, и просто постараться отодвинуться в сторону, да, дистанцию эту выдержать и определить для себя, чего именно вы хотите, ваши мечты какие-то. И если вы готовы идти там и реализовывать свои мечты, то тут как будто бы вас призывают поменьше, знаете, накручивать себя и поддаваться даже каким-то манипуляциям. Ну, мне так идет, девочки. Подпишись на канал и поставь лайк. Тут как будто бы есть такое какое-то противостояние со стороны, мне кажется, тут даже близких. Может быть, они больше привыкли к вашей какой-то, ну, не хочу опять говорить жертвенной позиции, но с позиции такой, вы там в первую очередь закрываете потребность их. На первом месте там их мечты, их какие-то там желания. Тут вот такое вот. В первую очередь нужно задаться вопросом, а я что от этого получаю? Как будто бы я от этого радость уже получаю или нет, от каких-то вот этих вот закрытия потребностей людей, которые рядом со мной находятся. А хватает ли мне времени на себя, на свои какие-то радости жизни? И что вообще для меня как будто бы на данный момент является этой радостью жизни? Тут что-то такое. Так, давайте быстренько дальше. У кого-то тут вовсю вот это вот самобичевание, тут прям как будто помогают вам, раскачивают манипулятивно. У вас чувство вины могут вызывать люди. Для чего? Для того, чтобы вы там, знаете, пребывали в том состоянии, в котором вы пребываете, и не пытались по-другому как-то себя вести. То есть даже где-то шансы сами себе не давали и не брали. То есть не выходили за какие-то рамки. Похоже, вы в чем-то удобны. Вот по этим картам вот мне как будто бы уже, знаете, как привычно вы уже как-то удобны. Ладно. Так, девочки, над чем стоит поработать? Интересно, судьба, карма, путь. Так, интересно. Так, смотрите, вот эти карты мне сразу считываются, над чем нужно и стоит поработать. Над вашими какими-то эмоциональными реакциями, над восприятием
ситуации, да, поступков людей. Вот тут как хитрость, какие-то хитрые лисы вокруг вас, но это как будто даже больше в прошлом. Но это может быть, вот это вот может быть и сейчас, как будто бы вы можете слишком эмоционально воспринимать, повторюсь, какую-то ситуацию, поступки людей. То есть просто тут как будто бы вам предлагают чуть-чуть отстраненно на это все, на все, что вас окружает, попытаться посмотреть, ну и соответственно меньше реагировать, да, вот как-то здоровый пофигизм где-то даже. Почему? Потому что, ну, если вы оглянетесь вокруг, то вокруг вас множество людей живут и испытывают, ну, не менее какие-то там сильные, может быть, потрясения. Другое дело, как они это все, на все это реагируют. Я не говорю, что вы должны это все подавлять. Нет, наоборот, вы должны это проживать, но это вы должны, может быть, там, не знаю, в спорт, в хобби какое-то направлять эту энергию. Ну, что-то такое. У кого-то тут поработать над чем? Над прошлое и карта жадность, луна. Тут как, может быть, кто-то не отпускает еще какие-то ситуации из прошлого. Жадность это как будто держите и находитесь вот одной ногой как в настоящем, да, одной ногой в прошлом. Не даже не настоящем, наверное. Ну, смысл такой. Где-то это тормозит ваше развитие. И по карте Луна зависимость, созависимая. Может быть, как накрывает периодически. Вместо того, чтобы там, ну, стараться опять-таки идти семимильными шагами в ваше будущее прекрасное, вы можете где-то подвисать, зависать в этом прошлом. Может быть, даже какие-то сами себе и какому-то партнеру там надеяться на какую-то встречу там или шансы еще какие-то там в голове проигрывать с кем-либо. У кого-то элементарно какие-то обиды, да, то же самое. Обиды не дают нормально дальше счастливо жить. Так, зависть, собака. Я не пойму, друзья и зависть. Дальше вот сейчас я спрошу, о чем это. Над чем поработать. У кого-то вот так вот из прошлого тоже не можете отпустить, может быть, предательство, тут друзей каких-то, карта собака, зависть. Может быть, вы опять-таки надеялись, что рядом там с вами есть там подруга, ну, друг, человек, который искренне может порадоваться за вас, поддержать. А тут, может быть, столкнулись с тем, что со стороны этого человека там проявление какой-то зависти было, ну, подлость, предательство. Тут такое, как будто бы вы не можете этого, тут кто-то простить этого не может, кто-то забыть этого не может. Ну, как-то так, вот тоже об этом. Так, зависть это со стороны друзей. Марионетка. Зависть это с вашей стороны. Эгоизм. Интересно. У кого-то тут вообще может быть как коса на камень. Вы, допустим, воспринимали кого-то, допустим, как друга, да, а потом столкнулись с тем, что вами пытались манипулировать, как за ниточки дергали. То есть вы считали, что это искренняя какая-то дружба, а потом столкнулись с тем, что человек преследовал свои какие-то цели. Допустим, когда ей выгодно, она рядом с вами. Когда ей неудобно, или когда вы нуждаетесь в ее помощи, допустим, да, друга, его, ее, то человек мог пропадать. Ну, тут что-то такое. При этом, ну, в чем-то зависть, да. Но тут и у кого-то из девочек, из вас тоже может быть какая-то по высшему я, над чем стоит поработать. Ну, зависть. Может быть, тоже какие-то проявления зависти, девочки. Я должна это озвучить. И дальше вот в контексте вот этой зависти тоже говорит о том, что это вас может разрушать. Это, ну, как бы сказать, это такая слабенькая мотивация. Почему? Потому что у каждого своя судьба, и каждый творит сам эту судьбу. У каждого свое, опять-таки, призвание, свое. Ну, у вас у каждого есть свои таланты, способности.
Ну, тут как будто бы это очень как-то даже глупо где-то завидовать. Ну и опять-таки вы прекрасно понимаете, то, что на публику выставляется, это не всегда является истиной, да, очень много умалчивается. Тут как-то над чем стоит поработать, тут карта карма и судьба. Может быть, даже сопоставите, если есть, бывают у вас там проявления какой-то зависти, то по высшему я, это я уже тому говорю, у кого это отыгрывается, потому что ну, иногда в себе нужно это отслеживать. То тут как будто бы нужно сопоставить тоже, допустим, если у вас перед глазами, уж не знаю, там какой-то блестящий рост развития, построения карьеры там вашей подруги или кого-то, то вы должны сопоставить, сколько энергии эта женщина вкладывает, чем она, может быть, некрасиво скажу, да, пожертвовала и каждый день жертвит, да, ради того, чтобы она, ну, эта карьера развивалась. У кого-то элементарно физически, в каком ритме она живет. Вот тут как будто бы, тут допустим, да, или, ну, я не знаю, чему-то можно завидовать. Ну, опять-таки. Просто как будто бы предлагают вам сопоставить, готовы ли вы на такие поступки, на такие жертвы для того, чтобы иметь какой-то результат. Ну и опять-таки такой подтекст, у каждого своя судьба, и мы сами ее творим, вершим, если тут карта карма и принцип домино. Если в один момент вы там отказываетесь от чего-либо, и для вас в приоритете там что-то, то ну, как будто бы в моменте вы можете там приобрести что-то, то, о чем вы мечтаете, да, и что для вас это в приоритете является приоритетным. Но потом же вы можете потерять совершенно другое. И это другое будет в какой-то момент для вас настолько важным и значимым. Ну тут вот какой-то, как будто предлагают вам сопоставить это все. И над чем стоит поработать, может быть, над собственными ценностями, приоритетами. И тут вам говорят, у тебя свой путь. Он не похож ни на кого, ни на чей путь другой. Вот как-то так. Видите, тут девушка несет этот такой вот, что-то, огонь, да, цветок какой-то огненный в руках, и идет, вот у нее свой путь. То есть у вас ваша дорога, у ваших там друзей, подруг, близких совершенно она другая. И составляющие этого пути тоже другие. И то, что приносит им радость, да, может быть, вообще вам по факту этой радости не приносит и не принесет. Вот у кого-то так вот стоит просто на время, как будто вам говорят задуматься, над чем стоит поработать. Вот над этим, может быть, над тем, что больше прикладывать сил для достижения именно собственных целей. Не те, которые там общепринятые, там какие-то ценности, да, там, не знаю, у вас своя дорога. Так, давайте быстренько. Ваш потенциал роста. Интересный потенциал. Так, павлин. Все, я поняла. Знаете, тут вот эта вот карта павлин и рядом гармония. Можно. Тут карта потеря. Сейчас. Вот это вот я бы двумя словами можно характеризовать, быть, а не казаться, да. Сейчас я объясню. Со стороны просто могут многие на вас даже смотреть, или вы можете на кого-то смотреть, да, и там восхищаться по павлину, и кажется прям жизнь малина, да, полная чаша. А только вы знаете, как вам находиться в этом всем. Столько девочек, которые находятся, допустим, в союзе с кем-либо, и, может быть, материально они, ну, все у них более-менее, да, со стороны так кажется. И никто не знает там по ночам, кто плачет в подушку, и там разные нюансы могут быть. И вот как-то так, девочки. И тут вот просто то же самое. Павлин и эволюция. Как будто бы
ваш потенциал роста — это уже как-то перестать абсолютно обращать внимание на мнение кого-либо о вас и больше задуматься, чтобы это было, ну, как говорят, не количество, а качество, да. Но тут в данном случае, тут даже сейчас эволюция, потенциал роста. Говорят, какой бы он у вас ни был, насколько бы даже для многих это со стороны может казаться, что у вас там все прекрасно, да, вы там цветете и пахнете. И какое-то время вот по этой карте, мне кажется, вы даже прикладывали усилия для того, чтобы вот этот имидж какой-то уже наработать, создать. То есть какой-то был у вас в жизни такой период, где вы над этим работали. Может быть, даже для себя так вот решили, ну, как бы там ни было хреново, я буду улыбаться, да, допустим, ходить, или со стороны все должно выглядеть, у меня все замечательно. А вам предлагают как будто бы, ну, я не говорю это зачеркнуть, но как будто вам предлагают идти дальше. И действительно, по эволюции это развитие во всех смыслах, ну, гармоничное развитие. Несмотря на какие-то потери, несмотря на то, что тут карта с глаз, треугольник, у кого-то были какие-то непонятные истории любовного формата, да, тут какие-то, может быть, зависимости, созависимые отношения. Вот вам эволюция, вам предлагают как перескочить через это, и эту потерю уже прожить, отпустить. У кого-то не зря тут изображена девушка и парень, ну, парень это уже как фантом, он цепился ей в горло, а у нее за спиной уже другой мужчина. То есть и карта эволюции говорит о том, что уже давным-давно пора эту историю отпустить. Вот этот вот фантом этого мужчины отпустить. Как будто вот эти переживания прошлого, может, этот человек и есть, ну, физически, я надеюсь, он, ну, живой, но он не рядом с вами. Тут большинство это расстояние все-таки проиграется. Но вот где-то и девушка этого придерживает парня, и парень ей как вцепился в это горло. То есть вот карта говорит о том, что прошлое давно пора отпустить. И пора уже, тут как будто бы, ну, потенциал роста, пора это все перерасти уже, эту ситуацию, другими словами. И у вас есть силы на самом деле. Вот у кого-то сейчас как раз прилив новых сил, энергии. Вот у вас есть силы на то, чтобы, ну, это все прожить, отпустить. Подпишись на канал и поставь лайк. Так, глаз, треугольник, монета. Так, потенциал роста, звезда. Потенциал роста. Тут говорят, материально вы можете преуспеть. Карта звезда, прям мечта. То есть то, о чем вы там, может быть, когда-то только мечтали, тут именно в материальном плане у вас все это может быть. Карта защитник, перерождение. Так, а ну давайте посмотрим. Потенциал роста. Ну, по звезде это вообще замечательная карта, я вам хочу сказать. Это звезда, это мечты любого рода. Но почему-то тут говорят, что вот именно ваши мечты вам могут принести, ну, материалку, стабильность материальную. У кого-то рядышком карта еще защитник. Так, перерождение. Потенциал роста. Знаете, у кого-то тут может быть потенциал роста еще защитник, перерождения и карта Скорпион. Я сразу не знала, как это прочесть, хотела доложить, а тут прям мне идет вот так как информация, как я могу это считать. Вы можете не резко, а вот как потихоньку эволюция, перерождение. Вы можете вырасти, сами измениться, и, соответственно, тут как будто придет в вашу жизнь мужчина, перерождение. Вы меняетесь, и формат взаимоотношений в вашей жизни, да, меняется. Меняется мужчина мне почему-то, который рядом с вами находится, или проявления его становятся другими. У кого там токсичный какой-то был по этому, тут как Скорпион, человек, который жалит, но тут в паре он с кем-то. То есть по идее потенциал роста, вы можете изменить ситуацию. Вы даже оставаясь, допустим,
в отношениях с этим мужчиной перерождение можно по-новому, по-другому, как-то менее токсично, более экологично научиться с ним выстраивать отношения. И этот мужчина будет для вас защитником на самом деле. А у кого-то это смена партнера. И по звезде в лучшую сторону, я вам хочу сказать. В любом случае, перерождение идет. Роста. Ну, тут где-то вам предлагают вот эти вот старые форматы, где разбитое сердце и карта крест, где вы даже кто-то мог на себе поставить крест в личной жизни, как будто бы уже, ну, как смирилась, да, ну что, как будто бы чего мне ждать там. Ну, или и тут же карта метла, это может быть даже, ну, это больше как сплетни, но тут я хотела бы это прочесть, как будто бы вы можете по сторонам смотреть и тоже осознавать, боже мой, где эти счастливые пары, кто счастлив, и как будто бы, ну, буду находиться в том, чем есть. А вам говорят потенциал роста, тут нет, не нужно на этом останавливаться, не нужно на себе крест ставить, не нужно это принимать как должное. Если у кого-то есть желание изменить, то тут предлагают вам из позиции дружба, наладить дружеские отношения в первую очередь. И тут как будто бы ты наладишь даже вот этот какой-то дружеские общения. Тут, и дальше оно как будто бы удача сама идет. Вот мне и так вот даже тут особо как бы не могу сказать, что тут нужно прыгать выше головы. Может быть, даже просто к своему партнеру попытаться относиться более, ну, знаете, как-то, хотел сказать, щадяще. Ну, по-доброму, более, как, не знаю, попытаться относиться с пониманием, да. Ну, не знаю, девочки, что-то мне такое идет. Перерождение. Но мы смотрим же потенциал, то есть, ну, возможно изменения. Причем такие изменения, которые вас даже саму могут удивить. Многие уже разуверились и в личной жизни, и во взаимоотношениях с этим партнером, с которым они находятся. Тут как будто бы вот можете жить и постоянно как на пороховой бочке, и ждать, вот что случится, что вот опять может как-то в какой-то момент, вот тут как по скорпиону мне идет, вот, какая-то ситуация такая может происходить, которая вас, ну, мягко говоря, огорчать. Ну, опять-таки, ничего нового не скажу. Тут по карте собака это как будто бы, ну, мне больше как дружеские какие-то отношения, доверительные. Попытаться выстроить бездействие и рыба. Ну, как будто бы удача еще может тут быть. Все у вас тут может быть, наладится. Так. Потенциал роста. Ну, есть потенциал. Я не могу сказать, что тут прям все плохо. Совсем неплохо. Так. Дальше. Препятствия на моем пути. Препятствия. Угу. Кто-то не верит в то, что он достигнет по мечте своей мечты. Реализация этой какой-то заветной мечты. У кого-то уже, знаете, вам так палки в колесах кто-то пытался вставить, вы уже в таком состоянии, кто-то уже в таких, знаете, как метание души, не знаю, разума, и вы можете сами говорить, да нафиг оно мне нужно, оно того не стоит. Там, ну, не знаю, там выбрали какую-то профессию, род деятельности, тут какие-то у вас такие препятствия. И вы говорите, да нафиг оно надо, если это с такими жертвами, если это с такими нюансами, я к этому не готова, то вам говорят, не нужно от этого отказываться. Вот препятствие на вашем пути, это вот как вам как искушение какое-то. Это специально как вас искушают, провоцируют для того, чтобы вы отказались от этой самой мечты. Ну, понятно, что все нужно сопоставлять, но вот почему-то мне показывают, что нет, не нужно от этого отказываться. Понятно, что у всех трудности, никому легко, мало кому все легко так дается.
Тут как будто бы вы сами можете себя накручивать, вы сами себя останавливать от вот уже от достижения. Вот буквально там можете в паре шагов быть от поставленной какой-то цели. И можете там то ли остановиться, то ли ну, даже сами сказать, я не потяну там, и нафиг оно мне нужно, и что такое, или я передумала. Вот препятствие вот это является. Так, дом, любовь, интересно, наблюдение, корабль. Интересно, почему это тут это является препятствием. Ну, тут у кого-то девочки такая ситуация, она мне прям сквозит. Домашние, ну, скорее всего, вторая половинка, может, супруг или любимый мужчина, да, тут почему-то вот тоже мне вот вышло, ну, то, что выходит, я таки читаю, препятствия на пути. А у кого-то может прям быть, смотрите, если мужчина обеспечивает, да, семью, карта доход, то он может говорить вам, ну зачем тебе там вот какие-то жертвы, зачем ты ходишь на эту работу там с 7 утра или с 8 утра и до 5 вечера. Ну действительно, посвяти это лучше время деткам, мне, дом приведи в порядок там, или что-нибудь такое. Тут как будто бы тут наблюдение, и тут, видите, наблюдение, как будто бы кто-то наблюдает за кроликом. Я не говорю, что вы кролик, я говорю о том, что вы тоже сопоставляйте ваши желания и желания, допустим, вашего любимого человека. Тут любовь. Тут тот, кто действительно вас, в общем, заботится о вас, любит. Вроде бы как и с благими намерениями, но как будто бы тут может быть такое, знаете, как подмена понятий. Этот человек может навязывать вам свои мечты, а у вас могут быть и свои. Никто не говорит, что вы должны общие зачеркивать, но в то же время как будто бы вам говорят, вот как будто бы провоцируя вас, где-то кто-то даже из мужчин может, вторая половина, уже не знаю, шантажировать даже вот тем, что а ты в доме там не успеваешь что-то там, а ты детям мало внимания уделяешь. Вот тут как-то так, девочки. Тем самым, как будто бы наблюдая за вами, согласитесь вы на какие-то форматы, которые по большому счету, может в моменте там вами легче будет, вы вздохнете и скажете, фух, ну действительно, ну какую я планку подняла, зачем мне идти там за своей мечтой? Какая мечта? Потом когда-нибудь. А тем самым по карте корабль вы что-то прекрасное, то, что именно ваше, то, о чем вы будете, может быть, 80 лет вспоминать и говорить, как классно, что я это достигла, как здорово, что я не отказалась от чего-то, от того, что именно мое, к чему моя душа прям, ну не знаю, тянулась, да. Вот тут как будто бы есть шанс от чего-то замечательного отказаться. При этом вам могут компенсировать это, да, своего рода как доходом. А у кого-то препятствия на пути, карта корабль, доход. У кого-то может это так прочесть можно, да, что вы мечтаете там о каком-то доходе, препятствия на пути на вашем, для того, чтобы вы стали лучшей версией себя. Тут тоже карта корабль, доход. Сейчас, девочки, не могу прочитать. Обида. Счастье. Так, вот это вот сейчас доложу. У кого-то тут карты препятствия на вашем пути. Обида, видите, тут принцесса такая, губы надула, эмоциональный пробой, энергетический, извините, пробой, и карта причастия. То есть где-то обида на свою вторую половинку, на мужчину, которого, ну, можно сказать, причастие — это сплетение душ, да. Это где-то настолько вас ранил мужчина, где-то в моменте вы почувствовали, может быть, себя, ну, не обязательно преданной, ну, какую-то боль он причинил вам. И вот это вот оно как отпечаталось, как энергетически, как вот правда, как печать какая-то, обида. И она мешает
мешает дальше жить. То есть где-то нужно простить. Вот по-другому я никак не скажу. Для вас, не для него, для вас это. Для того, чтобы стать лучшей версией себя. Не для него, не для того, чтобы его жизнь облегчить. Или облегчить. Ну, девочки, ладно. Так, вот тут корабль-доход. Хочу прочитать. Препятствия. О чем это? Корабль-доход. У кого-то, я могу это тоже так прочесть, это препятствия на пути, вы можете наблюдать за кем-либо тоже, ну, допустим, знакомые какие-то ваши, да, там, уж не знаю, девочки, не девочки, наблюдение и попытаться анализировать, вот у кого-то, допустим, материально дела идут хорошо, и вы смотрите со стороны, и даже сами себя можете накручивать и говорить, да в конце концов, что я делаю не так? Ну почему у меня нет, вот у кого-то вот материалка, вот это вот, у кого, почему у меня нет этого дохода? Что? Как будто бы накручивание. И вот это вот говорят, что препятствие. Почему? Картагора. Почему? Расходы. О чем это? У кого-то, девочки, препятствия на пути. Мне вот так показано, что вы можете, допустим, анализировать свою жизнь, допустим, с мужчиной с каким-то, да, выбрали вы партнера, и потом вам бы хотелось бы, допустим, смотрите по сторонам, там, у кого-то, допустим, ну, партнер может больше там денег зарабатывать материально, может больше, вам кажется, балуют женщину, и вам бы хотелось бы этого. А тут вам вот, препятствия на этом пути вам говорят, ну, как будто бы ничем хорошим вот эти вот сравнения не заканчиваются. Ничем хорошим, опять-таки, в принципе, ничего не несет это вот сравнение. Почему? Потому что это всего лишь трудности. Вы не знаете, с какими трудностями, допустим, сталкивается эта женщина, которая в союзе с этим мужчиной. Опять-таки, и у кого-то вообще проиграется ситуация, со стороны вы можете посмотреть, там, допустим, ну, уже не знаю, на какую-то там, не буду говорить подруги, надеюсь, подруги друг другу так не завидуют, надеюсь, да. Ну, допустим, коллега по работе. Уж не знаю, какие там у нее обновки, дорого-богато, уж не знаю, там она с круиза с какого-то вернулась, там, в июле в норковой шубе, да, и бриллиантах, вся в бриллиантах. И вы на это все смотрите, великолепие, да, дорого-богато. Но тут вам просто говорят, что вот эти вот расходы, и тут какое-то картозелье. У кого-то вообще может проиграться ситуация, что мужчина какой-то как откупается. Картозелье это не настоящая любовь, это дурман. Ну, тут как будто бы расходы, вот, мужчина какой-то. Как будто бы компенсация может быть. То, что выглядит вот так вот как-то замечательно и ярко, не всегда является, ну, тем, о чем вы думаете. Ну, как-то так. Ну, удача, сглаз, как будто и вам тоже говорят, что в любой момент вы можете на ситуацию посмотреть по-другому, под другим углом. Ну, это к тому, что если препятствие это, мы смотрим препятствие, это если вы, ну, другими словами, я не могу сказать, я хотела сказать как-то так ласково и нежно, если вы там пытаетесь анализировать, сравнивать свой даже материальный доход, свое положение в семье, там, допустим, насколько ваш мужчина может вам, ну, не знаю, уделять внимание в материальном плане, там, баловать вас. Тут что-то такое. Говорят, что нужно иногда на эту ситуацию смотреть по-другому. Не всегда, когда мужчина вот может там баловать, не всегда он из каких-то искренних ну, как побуждение его не всегда искренне. Может быть какой-то там подтекст такой интересный, который вас вообще не устроит, если это будет в отношении вас все проигрываться. Ой, ладно, попыталась как-то это сказать так ласково и нежно, но...
Так, что поможет преодолеть эти препятствия на вашем пути? Вот вам говорят, что вам поможет преодолеть. Вот, не экономьте, нет, упаси Господи, нет. Тут карта жадины, знаете. Жадина, компас. Ну, мне такое, как, знаете, что хочется сказать, девочки, у вас должен быть свой этот, ну, не знаю, доход, бюджет, как будто бы сами должны кто-то зарабатывать, кто-то должен распоряжаться этими же деньгами, сами должны, ну, не надеяться на мужчину, а планировать и заработок, и планировать расходы сами максимально. Так, так, что поможет преодолеть? Что поможет преодолеть? Стилвольт, злоба, представление. Ну, что поможет преодолеть препятствия, которые возникают на вашем пути? Опять-таки, вот эта карта дуальность. Это говорит о том, что в каждом из нас есть темная, светлая сторона, да, и нужно где-то принять эту свою темную сторону. И тут как будто бы лучше познать саму себя в первую очередь. Так, и вот эти попытки по компасу где-то даже вот осознать, принять что-то, вот, допустим, если вас раздражает что-то, какая-то ситуация, докопаться до сути. У кого-то, если вы это считываете как проявление, ну, знаете, давайте, допустим, у кого-то зависть, да, вот мы же перед этим был, там какие-то карты такие своеобразные выпали. Кого-то, может быть, не устраивать ваше материальное положение, допустим, или сколько внимания, заботы там ваш мужчина вам уделяет, там, и как он проявляется, то тут как будто бы не нужно это, с одной стороны, не нужно там на этом прям постоянно накручивать себя, да, нужно раз проработать и до сути докопаться один раз и осознать, почему вас это раздражает. И где-то, может быть, не мужчину делать виноватым, да, а где-то, вот опять-таки, до сути докопаться и, может, осознать, что где-то вы боитесь взять ответственность за свою судьбу, раз вы перекладываете вот всю вину на мужчину, да, вы можете это время, которое вы вот тратите там на вот эти энергии негативные, вы можете направить там на свое образование, на, может быть, не знаю, новые какие-то, но обучение чему-либо, новые, ну да, образование это и есть, на, может, как освоение новых каких-то сфер деятельности, назовем это так, раскрытие собственных талантов, что это страшно идти во все это, и это все затратно, и это все стрёмно, да, и это вообще не зона комфорта. Вот тут такое тоже вот. Так, что поможет преодолеть? Карта дельфин. Карта злоба, манипуляция, представление. Так, нарцисс, искренность. Ой, что поможет преодолеть? Но опять у меня тут идет, знаете, такое вот карта искренность с одной стороны, карта нарцисс. Вот что поможет преодолеть? Где-то, наверное, понимание того, что иногда вот нужно, правда, себя на первое место ставить по этой карте нарцисс. Я не призываю вас тут, понятно, перешагивать и близких, родных боль им причинять. Но тут где-то вам просто предлагают где-то даже, опять-таки, осознать, что именно вас интересует в этой жизни, к чему вы стремитесь, что вас радует даже элементарно. Вот как будто бы искренне само себе признаться. Ну, по вот этой карте игра я могу прочесть это как где-то учиться легче относиться к тому, что происходит, опять-таки, в вашей жизни. Как будто вся жизнь игра, да, вся эта жизнь наша игра, и все мы актеры. Так, представление. Тут не совсем могу понять, что поможет преодолеть.
опять-таки, если есть попытки со стороны ну, близких, не близких, окружения какое-то, вольт, как будто бы проманипулировать, навязать свои правила игры, дергать за ниточки вот вами, как марионетка играть, и люди могут быть какие-то тут злобные, то что может, поможет преодолеть? Вам говорят, вы тут какой-то, как должны, я не знаю, как представление для них разыграть. Карта Луна. Воительница. Тут, скорее всего, вот я не пойму представление. Это с их стороны представление, с вашей стороны. Почему-то мне говорят, вот уже не знаю, что может преодолеть эти какие-то трудности. Знаете, где-то тут даже вам предлагают не бояться и показать себя эгоистично, не бояться и озвучить свои какие-то требования, не бояться и тут слишком вы какая-то деликатная, мягкая, толерантная. Тут многие как-то слишком заботятся о том, чтобы не ранить чувства других, при этом раня себя, ущемляя себя. Вот что поможет преодолеть препятствия на вашем пути, где-то вот дабы какой-то туман по луне развеять, да, какую-то неясность. Может быть, людям даже удобно вас в какую-то ситуацию такую, знаете, погружать, где точно вы даже не можете как бы озвучить свои какие-то проблемы, желания. Перед вами какое-то как разыгрывают представление, то вам поможет преодолеть в первую очередь четко понимать, чего вы хотите, истинно вы хотите, что для вас в приоритете. И тут то же самое, где-то здоровый эгоизм по Солнцу. Это максимально вы должны, смотрите, с одной стороны Луна, с другой стороны Солнце. По середине карта воительница, эта женщина очень прекрасно, четко осознает, к чему она стремится, куда она идет. Рамки, границы выстроены, точки над «и» расставлены. И все из позиции здравого рассудка. То есть эмоции все под контролем держим. И тут карта справедливость. Говорят, что вот это поможет вам вообще как-то справедливо выйти из каких-то трудных ситуаций и препятствия преодолеть. То есть тут с мечом, тут с мечом. Ну, где-то даже отстаивая свои какие-то желания, потребности. Ну, придется это отстаивать. Но при этом, с одной стороны, вы можете искренне озвучить то, чего вы хотите. Ну, и при этом вы себя как бы защищаете, да. С другой стороны, вами уже не проманипулируешь так. Вот тут как-то так. И при этом вам предлагают оставаться в роли ребенка где-то, ну в каком плане, не в том плане, что вы там безответственны, наоборот. Тут искренне, общительны, открыты, но при этом вы ответственно относитесь к своей жизни и не даете никому тут вас обидеть, вами проманипулировать. Вот так. На первых порах, наверное, это даже у кого-то может проигрываться со стороны, особенно если люди не привыкли вас такой видеть, то это как эгоизм даже какой-то. Но я вам хочу сказать, это как здоровый эгоизм тут. Мне так проигрывается. Все, девочки, кому было интересно, полезно, ставьте лайки, подписывайтесь. Спасибо огромное за то, что вы со мной. До новых встреч.